4. Однажды в зеленой ложбинке, где летняя травка свежа, привольно живет шершинки, единственной внучки ежа. Весь день она тихо играет, шурши прошлогодним листом, еловые шишки кидает и дрянет в тени под кустом. Однажды надвинулась туча, стал ветер деревья качать, и ежик любимую внучку заботливо вышел встречать. Вдруг по дорожке шачишка бежит перед Богом на слез. Скорее, какой-то мальчишка ежинку в корзинку унес. Мелькали березки и елки, зеленый кустарник крош. Подняв кукурузу иголки, бежал шичинивший еж. В прохладной пыли у дороги он след фальшуган искал. Он по лесу бегал в тревоге и внучку по имени звал. А дедова внучка сидела за шкафом, свернувшись клубком. Она слинуть не хотела, наблюсь парным молоком. А утром в зеленой ложбинке из города дети пришли. И дедова внучку, ежинку, в корзинке назад принесли. На мягкую травку пустили. Дорогу домой ты найдешь? Найдет, кричал с канавки измученный дедушка еж. Какая молодец ты, Мирочка! Ты какой стих? Ты долго учила его? Нет. Сколько? 4 дня. Молодец, молодец. Ну все, спокойной ночи. Пока.